Наші невтомні колеги із команди країни онлайн перебувають у постійному пошуку нових тем і цікавих фактів. Давайте подивимося, чим вони нас здивують на початку тижня. Кожен чоловік у своєму житті повинен збудувати будинок, посадити дерево та виховати сина. Але, як на мене, не менш важливо вміти все це захистити. Упродовж тижня ми проведемо 5 майстер-класів, які допоможуть вам зберегти своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Це країна онлайн і замить вже про ізраїльську самооборону. Багато військових експертів радять Україні перейти на ізраїльський штиб життя. Там людина в кожні хвилини наражається на не небезпеку. В саме цій в країні народився оригінальний стиль самозахисту, який так і називається ізраїльським. І розповісти про особливості цього стилю самозахисту ми попросимо інструктора Володимира Кучма. Володимире, в чому полягає власне філософія такої самооборони по ізраїльськи Філософія Кравмага, ізраїльського рукопашного бою стоїть в тому, щоб мінімізувати ущерб для себе. То есть если мы говорим о гражданской самообороне, э, суть ее заключается в том, что если вы можете избежать конфликта или уйти от него, вы его избегаете или убегаете. Если не можете, вы должны решить проблему таким образом, чтобы она не повторилась. по покажите несколько базовых приемов, рухов, которые, принципы принципе, будут доступны освоить ну, пересеченные люди, как я, например. Важно понимать, что на теле человека есть такие зоны, которые невозможно, не защищены физиологически, их невозможно прокачать. Да, то есть нельзя нарастить мышечную массу, нельзя их набить. Это три основных точки – пах, горло и глаза любые воздействия на эти зоны приводят к болевому и травмирующему эффекту. Uh -huh. а причем независимо от возраста, пола, комплекции человека, да, воздействие на эти точки доступно каждому и оно позволяет э, справиться с противником, который гораздо сильнее физически подготовленнее у вас. Да, но главное делать это решительно. Ну и сейчас вырыскают его там без Да, то есть э, суть проста. Я делаю человеку больно настолько, чтобы он не мог меня догнать. Ну, это грубое приближение. Самый простой, самый банальный пример, который там, половина отцов показывает своим дочкам, да, удар в пах. Поднимаем коленку и разгибаем боли. Эффект болевой, колоссальный. Это знает, как мужчина, который цеплялся к девочке в школе. Движение предельно простое и предельно эффективное. Одной из хороших альтернатив э, движению ногой является удар рукой. Угу. Потому что большинство людей удар в пах рукой не ожидают. Да? Это можно сделать на короткой дистанции, когда оппонент на вас нависает, дает психологически, но еще не бьет, так да, как превентивная защита. Удар э, ладошкой э, или тыльной стороной кисти, да, опять же в промежность, вызовет болевой шок и возможность доработать э, с противником. Да. То же самое очень удобно делать, э, если, допустим, вас захватили за одежду. Да. Да, То, вы можете да, сработать колено да, да, или дополнительно да. сделать два движения, да. Да, ударив в лицо, а потом в пах. Таким образом, вы предвосхищаете э, вот эту нижнюю защиту, оглушая человека ударом в лицо и потом дорабатываете уже более мощным э, болевым воздействием. Помимо ударов пах остаются горло и глаза. Uh -huh. да? Здесь важно понимать, что воздействие на эти органы вы можете э, либо довести до инвалидности, выключив человек глаз, или э, травмировать ходы настолько, что он выдохнется. Э, то есть эти э, воздействия применяются в ситуациях э, крайне критических. Одним из классических воздействий э, на горло является э, так называемый удар вилкой, да, в кадык. Движение очень простое, да? с опущенных ручек і йде удар. Единственный його недостаток. Якщо ви промажете, ви можете вибір ну ж, паль. Дякую вам за поради. Сподіваюся, вони будуть корисні нашим глядачам. А я нагадаю, що сьогодні ми знайомилися з базовими прийомами ізраїльського самозахисту. А це була країна онлайн, країна така, яка вона є. До наступних включень. Что сейчас відбувається в зоне?